Счастья, любви, удачи, радости на своем веку. Деток хороших и послушных. И чтобы вы их слушались. Счастья вам и здоровья побольше. Нет. Любви вам, удачи. А вам достойное работа. Ближе. Самое главное, чтобы вы уважали друг друга, понимали, прощали, умели прощать, понимать друг друга. И не забывали за родителей. Подарок, чтобы было зимную стужу, было вам дуже тепло и уютно. А с чем вас, дядя Ашотом, хочем поздравить? С законным браком поздравляем. Всех благ вам неземных желаем. Желаем вам родить сыночка, а вскоре, может быть, и дочку. Желаем счастья много-много. Желаем горя вам не знать. Желаем денег тоже много. Но и про нас не забывать. И про детишек не забудьте, тех, что появятся у нас. За это нас не обессудьте. Пусть Бог благословляет вас. Чтоб вам не выбрана дорога, не была узкой тропой. Желаю лет вам много-много. И дожить до свадьбы золотой. Бойко! Тихо! Хлопчик і дівчинка піймали птичку. Тихо! Взяли муку, хлопчик, птичку в руки взяли, ідуть до Бога наверх. Ідуть, і між собою балакають. Ну, якщо Бог скаже, що птичка жива, ми її задушимо. Якщо ні, значить ми її відпустимо. І так буде далі. Включіть третій мікрофон. Підкує до Бога і спрашує: Боже, жива в нас птичка чи не жива? А Бог і каже: діти мої,
судьба у ваших руках. Хочете птичку випустити? Випустите. Не хочете, не випустите. Так вип'ємо за те, щоб була судьба у ваших руках. І ви робіть те, що ви хочете. Вип'ємо за це. Такі хороші, щастя вам, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Щоб ви батьків вважали і нас не забували. Але не, деньги, деньги. Положила, Валерія, сліжу строго. Сам себе кори забув. Ви ж у себе обидаєте. Горька! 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 В этот прекрасный светлый день судьба соединила вас. Желаю вам всего самого хорошего, семейного счастья, любви, взаимопонимания, чтобы вы никогда ни в чем друг друга не обманывали. Всегда вот, ну, жили душа в душу. Ну, Танечка, тебе как для мужчины всегда придется уступать, потому что мужчины у нас слабый пол, выбирающее поколение, занесенное в красную книгу. Так что люби, цени мужа. Ну, в чем-то схитришь, в чем-то словчишь. В общем, вам всего... Горько. Того, чего вы захотите. Горько. Горько. Дорогие наши, Танечка и Максим, мы вам даруем стиральную машину, чтобы у вас было чисто не только в доме, но и в ваших сердцах. Бажаю вам всього найкращого, щоб скоріше у нас були правильні. І щоб ви могли ці свої речі стирати в пральні машини. В понеділок поїдемо візьмемо ту пральну машину, яку ви виберете. Яку ви виберете. Будьте здорові! Рукою судьби благословенної. Любовью светлой, вдохновенной, свершился брачный ваш союз, и вы в плену семейных уз. Едина в жизни вам дорога, и вы по ней вступайте с Богом. От свадебного рушника через года в руке рука. Пред вами царство Гименея, его заботы и затеи. Теперь наполнят ваши дни, пусть будут радостны они. Я вам желаю, вы вам желаю счастья. Живите в мире и согласия, чтоб был детишек полный дом и не было нужды ничего. Дополнение скажет крестный отец. Мы вам подарим, ты же не сказала. Дорогие наши дети, мы вам дарим уют в доме, мягкий уголок, $100. Я дополню, чтобы у вас холодильник трещал от продовольствия, а мягкий уголок от удовольствия. Мы с женой Витой хотим поздравить вас с этой знаменательной датой и сказать маленькие короткие слова. Пусть любовь у вас не гаснет, пусть всегда везде везет, будут детки, будут счастья и в швейцарском банке счет. И детям тоже. Горько! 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 Выпейте, горько! Дорогие молодожены, поздравляю вас с праздничным праздником. Желаю вам самого хорошего. Тут уже самые хорошие слова уже сказали для меня, но я присоединяюсь. Желаю вам, чтобы у вас было побольше детей, побольше уюта. Пакетика. Ваши мягкие руки тоже ломались очень часто.
Татьяна, вот я смотрю на вас, да, и радуется у меня глаз от того, что я вижу. Вы прекрасно сложены друг для друга, очень-очень красивая пара, и очень друг другу подходите. Это раз. Там прозвучало чуть-чуть раньше, что мужчины – это слабый вымирающий пол, я с этим не согласен. Я думаю, что мужчины – это сильный и добывающий по жизни пол. И я хочу пожелать тебе, Максим, чтобы ты в будущем был для своей Татьяны, жены, мужчиной в полном смысле этого слова. И тогда жена тебе за это, я думаю, отблагодарит по жизни. Будьте счастливы. Давайте, удачи вам. Большого счастья, бережь друг друга, любить, несмотря ни на что. Поздравляю вас, вашим братом, желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы в паре, пружины, всю свою жизнь, всю вашу службу жить. И Таня, не убежайте, что я сама тебя сегодня поздравляю. Танюша и Максим, желаю вам, чтобы жизнь ваша была сказкой, сказку, которую вы создаете вместе. Танюша ее создаст, Максим профинансирует. И будьте по жизни вместе, друг с другом, за руку держитесь, любите, цените, и пусть только сегодня вам будет горько. Горько! Горько! Внучата! Дуже вам желаю щастя, здоров'я, многое благое літа, щоб у вас ніколи не було ніякого горя, щоб ви все жили в парі і любили одно з другого. Спасибо. Горько! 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 Чотири, п'ять, шість. Максимка, ми прийшли сьогодні відпразнувати з вами ваше торжество. Ми желаємо вам всього самого хорошого. Вам дуже багато сьогодні пожелали, але в житті всяке буває. Але ви уступайте одне одному. Максим, коли Таня сердиться, уступи, промовчи. Таня, а ти теж трошечки помовчи, коли Максим щось каже. І завжди живіть, щоб ви прожили так, як ви ось зі Сережею. Слава Богу, і щоб у вас були дітки. Дівочка похожа на, дочка похожа на Максимку, а син похожий на Таню. От, і желаю вам всього-всього самого здоров'я. Максим, тобі здоров'я, щоб ти приносив додому все, що Таня захоче. Здоров'я вам і всього-всього самого хорошого. Так і самі рідні. І тетя, що було вже за ту тетю? Танюша, Ванечка, Максимка, Ванечка, будь тебе щасливі, дуже-дуже. І щастя вам. Я п'ю не так, як всі, правильно? Правильно. Ні, мені шампанську, я не буду. Шампанську в студії. Добре, мама. Танюша, твоїх сліз я не бачила. Максимка, якщо ти будеш її обіжати, тетя рядом. Ти все получиш. А молдовану знаєш, як будь бути? Ні. Я знаю. Ти мені поможеш, я не думаю. Молодець. Горько! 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 Горько!
Максимчик, бабуся вам желаю всього, всього найлучшого. Я не буду казати багато слів, ви мене подивитесь. А оце бабуся дарує вам гроші, щоб ви були хороші. А оце дарую двоє горобчиків, щоб ви мали двох хлопчиків. Спасибо, бабуся. Ти мене поняв. Заберіть, доченька, а де все остальне? Ви заїдете до бабуся. 50 грам. Рік не Счастья, здоровья, долгих лет жизни. Сегодня можно все купить, но молодым с чего копить? Жизнь начинается с нуля, помочь вам хочется друзья. Мы вам желаем всего наилучшего. Нашей семьи мы желаем вам такого количества, желаем такого качества. Дай вам Бог здоровья, всего наилучшего. Мы вам дарим, плюс моих родителей еще подарок. Но если мы поднимем тут, в зале никого не останется. Только наши представители будут. Дай вам Бог. Берите себя, любите родителей, не забывайте. Дай же шмоги микрофон. Вспоминали о вас о всех, но забывайте о родителях. Родители, мамы, родители. Прежде всего. Таня, вам тоже дай мне. Хорошо, спасибо. Я тебе желаю счастья. Я тебя люблю сердцем. Я тебя люблю сердцем.